День Троицы светлый, в сей день воскресенья, несем мы Спасителю благодарение за кровь Его жертвы, за милость Голгофы, за то, что Он с грешников сбросил оковы, за дух утешения, за помощь святую, за истину чудную и дорогую, за чистую воду, что льется рекою, за мир и прощение, за Слово Святое, за то, что в собрании нашем так людно, за подвиг Христа, бескорыстный и чудный. Нет ни воинства и ни силы.
Прямо.